Ну, по-моему, Натяжной ролик. я не помню. Вот его расшлепал, наверное, звук от этого был. Но у нас и натяжитель побитый. Поставили старый, такого нету пятна. DPO. Так тут он форма другая должна И видно. быть. Натяжитель выпил. И натяжитель вот этот стоит оригинал 16 тысяч. Ну, стоил как раньше. Стоил. Сейчас может дороже. Да. Дешевле. А ты купил его не оригинал за Да. сколько? Вообще, 30 тысяч проехал, вот он результат. Значит. И так, этот 16 стоил, а тот 7, да? Ну и зачем такая машина? сейчас, наверное, подешевле. Да Сейчас пусть даже он цены сейчас упали. 10, блядь. Ну, Нет, по-любому можно. Не, оригинальный. Это, оригинальный, ну, я тебе даже фондовский. А это, оригинальный ну, говорю. сейчас Коя поставил обратно. А То, что оригинальный сколько гарантия, что есть? ну, у них вообще регламент замены, блядь, 168 тысяч. Но это 20-30 тысяч. Потому что не родной, Не не очень. оригинал. Тут поставили, а у него нет такого. Нет, там А, он вот с ней. тут форма еще даже такая была. Круглая ты. Да, она Ну она и понятно, там каблучок круглый. И жить. такой легкий, да, алюминиевый. Вот, пиво. Ну подержи. Имитировать буду стук. Отпали. Я тебе говорю, надо вот так вот. Подержи. Да ну блин, я занят. 2 секунды подержи. Ёбаный в Вот, рот. смотри. Вот, похоже же, смотри. Ты по ролику ебашишь. Что-то типа. Сейчас оригинальный найду, как выглядит, я не помню. Видишь? Я не только могу имитировать ролики. Нет, ну, у него тело вот это больше дочь. Это не очень. Нам надо наш сворачивать и смотреть. Нет, тут смотри сколько. Есть видов. Смотри просто. Там сколько тела. Понял. Понял. А тут уже прям сразу, А да, тут вот он. все. Да, да, да. Его ну Ну и смело все, он нахуй. скотчит. Этого и не этого вполне Да, достаточно, и чтобы он понятно. Хуя там сколько миллиметров. Да, да, тем Два, более да. на картинке видно, что тут очки. Вот. Тут видно. Вот он после 2000 оборотов прекращался стук. Он в натяжку шел, да и Ну все, да, его натягивал. натягивал. Так смотри, уже она неровная канавка. Да я вижу, Вот, сплюснуло его. он сплюснуло, как полумесяц стало. Что за... Все, тут может до бабки не ходи, в нем дело, его надо заказывать. Или выточим новый. Разберем отчеты. Можно колпачок на него, пяточку поставить. Так а смысл, если он не работает? А, он же еще и зажимается рукой легко, да. Вот он и скакал, вот почему. Потому что, ну да, Я его нажимается. тисками сжимал. А сейчас он вон, получается, ходит. Вот он. А чему там? Видишь, он ну, Мгм, выпуклость. мгм. А этот нахуй. А чё ценник у него? На Алиэкспресс. Цена какая у него? В оригинал. Оригинала? Да, не Алиэкспресс оригинал. Я понимаю, что не Али. Сейчас посмотрю номер. По каталогу. Не, бэушный есть, да? 5450. Айсин. Айсин. 5000, 4820. Не, это, ну,
9500. Это не оригинал, блядь. Ну, я понял. Садки. Смотри, оригинал цена. О, оригинал цена 17587. Это натяжитель. Вот этот. У меня эта машина инфаркт был. Миокарда согнал. Honda Accord. Да? MDX, блядь. Как? Acura MDX. Не берите такую машину. Это вот только он стоит 17 царей. Ролики по 16. Совсем. Этот натяжитель 17. Закладки, что ты говоришь? 100 тысяч, да? Ну там на весь, на всю движку дали. Все равно одни прокладки. Оригинал. Все картинки. Выглядит еще говно, ладно, выглядел. И едет как ритуально. Следующий кадр будет, как Вова получает пизды.